Я принес тебе траву. Славно, славно. Добавлю ее, и зелье можно будет пить. Выпив зелье, ты обретешь мудрость самого Всеотца. Пройдешь по пути Одина, проживешь его жизнь в далеком прошлом. Приготовься к путешествию в другой мир, в иное время. Зелье уже готово. Вкус совершенно ужасный, но если выпьешь, твой ум откроется всем 9 мирам. Какая красота. Угал. Предсказания Норн не допускают сомнений. Асы обречены. Весь Асгард обречен. Повтори самый конец. Братья начнут биться друг с другом. В распрях погибнут. Дом богов станет красным от крови. Грядет век мечей и секир. Век бури и волков. Нет, снова тоже. Предсказание, волк, страшная тварь. Ужасный волк Фенрир страшно воет у врат царства Хель. Скоро он разорвет свои цепи. А мой рок, что ждет меня? То будет вторая великая скорбь. Ибо Хави сразится с Фенриром. И падет в бою. И падет в бою? Это вы видите? Вы предсказали мою смерть. Смерть Хави. Мы говорим то, что видим. Нам ведом твой жребий, твоя судьба. Достаточно ли тебе знаний, Хрофт-Атюр? Почему борьба, если мы лишь нити, натянутые от рождения до смерти? Без надежды жизнь — кара, а не дар. Эти нити — струны, а наша жизнь — музыка. Она поднимает дух и наполняет сердца.
Я не нить, чтобы чинить или рвать. Я Хави. Я вдохновение поэтов. Я враг волка. И я пребуду вечно. Загадки лишь туманят мне разум. Грядет буря, но не в небесах, а там, внизу. Близится последняя битва. Значит, так начнется Рагнарёк. Асгард, участь Хави. Так, у нас сегодня все. Всем спасибо, кто не смотрел, ставил лайкосики. Соответственно, всем вам спасибо. Всем.